В прямом эфире информационная программа «Вести Чеченская Республика». Мои коллеги и я, Рамзан Абуев, готовы рассказать о наиболее значимых событиях к этому часу. Ассаламу алейкум. Главное сегодня. Высокий уровень сотрудничества. Перспектива и мечты наши, можно сказать, не ограничены. Расскажем итоги поездки делегации Чеченской Республики в Краснодарский край. Встречи, договоры и обмен опытом в объективе наших камер. Комфортно и удобно. Зона для отдыха семьи. Есть активная зона, где можно пробежки делать. Будет смотровая площадка общей высотой где-то до 15 метров, чтобы можно было обозревать город. В 3 городах республики появятся новые зоны отдыха. Что включает в себя проекты? Безопасно и качественно. Данные работы непосредственно контролируются и сопровождаются представителями мэрии города Грозного. Грозненские магистрали претерпевают позитивные изменения. Сколько дорог планируют отремонтировать в этом году? Мусульмане всего мира отмечают наступление дня Ашура. В этот день произошли важные события. Завершение сотворения Аллахом небес и земель, создание первого человека, Адама, мир ему, джиннов, небесные скрижали и пера, вознесение Исы на небеса, мир ему. Говоря о величии дня, богословы подчеркивают, в этот период желательно проводить много времени в мечетях за совершением молитвы и чтением благородного Корана. В связи с наступлением благословенного дня к мусульманам обратился и муфтий Салах Хаджимежиев. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи раббил аламин. Вассалату вассаламу аля расулиллахи ва аля алихи ва сахби ажмаин. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Вая хок мухаррамул харам бетта итлоде Ашура деду. Вая лилошул календарца тайбарлох июль нисло изап эрскан де Ашура де нисло. И Ашура де дала шиен чуан дух паямаш бали халх бяхн деду иза дала дух бок шيقه تم قوش باقن قبق بل شين شو يجند دويزة يلشنا عليه الصلاة والسلام شين شو مارخا برسنة شا مارخا قابنا عاشورا دينا مارخا بنشون تحن شرح دينا شقين واشن دايل جيشتي دو البيلغل داقنا دي دويز وزغلوش دايل بيركت داعش دين خيل عاشورا ديت إميل يوخشل زاما هرشو دايل بيركتي دويل وزغلوش دايل ويباتش عرامدان حج ويقام ويدريش دايل آلشتويل. Делегация из Чеченской Республики, находившаяся в Краснодарском крае по поручению Рамзана Кадырова, вернулась домой. Проведены плодотворные встречи на самом высоком уровне, заключены важные соглашения, а самое главное – это опыт в инвестиционной, промышленной, туристической и сельскохозяйственной сферах, который для нас будет полезен. Репортаж Адама Магомедова. Компания «Орос» стала первой точкой, которую посетила чеченская делегация во главе с председателем правительства региона Муслимом Хучиевым. Предприятие, одно из первых на юге России, начало производство ПВХ-профиля для оконных и дверных систем. Она разработана с использованием новейших немецких и австрийских технологий. Выпускается более 70 профилей разных серий. Средний объем продукции составляет до 2500 тонн в месяц. Однако в ближайшее время компания планирует расшириться, в результате чего объем увеличится до 4000 тонн. Перспектива и мечты наши, можно сказать, не ограничены. Думаем, сейчас установлено 24 экстразионных линии, планируем довести их до 40. Следующая точка, которую посетила делегация, одно из главных достояний города – футбольный стадион, открытый в октябре 2016-го. Его вместимость составляет более 35 тысяч мест. Специальная крыша закрывает все зрительские места от солнца или же дождя, а трибуны оснащены системой обогрева для комфорта в холодную погоду. Размеры игровой зоны составляют 105 на 68 метров. Рядом возведен и парк на площади в 21 гектар, а также парковка на 249 автомобилей. Чиновникам показали и раздевалку, тренажерный зал и многое другое. Сам проект очень красивый. Камень, кстати, это итальянский травертин. Тот же самый, из которого состоит римский Колизей. За основу была взята как раз-таки эта концепция. Стадион полностью, то есть цельно, он не состоит из камня, это лишь фасадная отделка.
Уже в юго-восточной части Белореченского района Краснодарского края чеченской делегации провели экскурсию по предприятию Еврохим, которое специализируется на производстве минеральных удобрений. Его площадь составляет 544 гектара. Химкомбинат производит серную и фосфорную кислоты, сложные минеральные и жидкие комплексные удобрения и кормовые обесфторенные фосфаты. Компания в год производит до 900 тысяч тонн продукции. Планируем развиваться. Планируем реализовывать инвестиционные проекты, достаточно серьезные. И значит, на 2025-2026 год мы планируем прирасти примерно на 25-30% к тому объему, который мы 800 тысяч. То есть мы перейдем порог 1 миллиона. Помимо этого, делегация посетила и главные телерадиокомпании Краснодарского края. Наша съемочная группа вместе с помощником главы Чеченской Республики, министром по внешним связям, национальной политики, печати и информации Ахмедом Дудаевым и руководителями СМИ региона посетили телерадиокомпанию «Новое телевидение Кубани». Там нам провели экскурсию по зданию и рассказали о работе компании. Самый ключевой момент – это, конечно же, подписание соглашения о сотрудничестве между ЧГТРК Грозный и Кубанью-24. Ахмед Дудаев дал интервью местному СМИ, ответил на интересующие их вопросы, высоко оценил возможности компании, техническое оснащение и стремление к развитию. Также отметил важность межрегионального сотрудничества телерадиокомпаний. В завершении обхода они обменялись подарками. После мы посетили и местный филиал ВГТРК, ГТРК Кубань. Нам также провели экскурсию, было очень интересно, очень атмосферно. Посетили и радиостанцию Казак ФМ, нас там довольно радушно встретили народными выступлениями. Директор ЧГТРК Грозный Чингиз Ахмадов и директор департамента информации и печати Ламберт Музуров приняли участие в радиоэфире, дали интервью. Ну и последняя точка – это телеканал «Краснодар», который обладает самым современным студийным оборудованием среди всех телеканалов края и, можно сказать, является самой мобильной компанией, а также является прекрасным местом для обмена опыта. Поездка делегации заложила основу для продуктивного сотрудничества между Чеченской Республикой и Краснодарским краем, благодаря богатому обмену опытом и подписанным соглашениям. Адам Магомедов, Магомед Басаев, Сайдамин Даутмирзаев, Вести, Чеченская Республика. 150 заявок от граждан поступило, около 80 из них уже обработаны. Меньше чем за 2 месяца работы Государственного фонда «Защитники Отечества» в Чеченской Республике проделана колоссальная работа. Ее координаторы занимаются всем спектром поддержки участников СВО и членов их семей. Наталья Депутатова о работе филиала в нашем регионе. 3 апреля этого года Владимир Путин подписал указ о создании Государственного фонда «Защитники Отечества». 30 мая в Чеченской Республике одним из первых в стране открылся филиал. Помощь в строительстве здания оказал региональный общественный фонд имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова. На открытии побывал и глава региона Рамзан Кадыров. В нашей республике начинает работу филиал поддержки участников СВО. Открытие этого филиала позволит оказывать необходимую помощь нашим ветеранам, участникам СВО и их семьям. Мы должны проявлять особое внимание тем, кто стоял на защите нашей Родины, проливал кровь за наше будущее, боролся с сатанизмом. Я уверен, чеченский филиал будет эффективно работать и оказывать качественную помощь нашим героям. Хочу поблагодарить региональный общественный фонд имени нашего первого президента, Героя России Ахмата Хаджи Кадырова, который предоставил новому филиалу современное административное здание со всем необходимым оборудованием. Огромное спасибо всем участникам СВО за их службу и жертвы, которые они принесли ради защиты нашей Родины. Мы ценим вашу отвагу и преданность воинскому долгу. За столь короткий срок фонд уже проделал немалую работу. Составлено более 150 заявок по обращениям граждан, участников и родственников СВО. Около 80 из них уже обработаны, и сейчас составляется план оказания помощи. Запросы поступают не только из Чеченской Республики, но и из других регионов нашей Родины. Во всех социальных сетях, там, Инстаграм, Телеграм, ВКонтакте есть наши соцсети. Может человек туда написать прямо, даже может не приходить. Может прийти, подать заявку. В таком режиме.
может позвонить даже. Шамсият Хамадова живет в городе Аргун. Ее единственному сыну Руслану Хамадову было 42 года. Он был военным и проходил службу в военной части города Шали. Отправился в зону СВО в самый первый призыв среди добровольцев. Был сапером, позже гранатометчиком. Мама с трудом сдерживает слезы, рассказывая о нем. Перестрелка, ну как, и рядом офицер, его мертвый, и это всех утром нашли. 2 года назад у Шамсият был инфаркт. Потерю сына перенесла с трудом. Рассказывает, что жить помогают 9 внуков. Старшему 23, а младшему совсем недавно исполнилось 2. Помогает и сноха, и дочь, живущая по соседству. Бережно хранит все фотографии и машину, которую, по ее словам, даже страшно подумать продавать. Ведь это память о Руслане. О фонде узнала случайно от знакомых. Сотрудники оказали содействие в переводе на бюджетное отделение одного из внуков. Сын погиб, ты что переживаешь, ходишь? Я тебе горячую линию номер отдам, ты им звони, они тебе помогут. Я сразу на дороге, как она дала, звонила. И он молодец, кто не был, не знаю, дай Бог здоровья. Он сразу им позвонил, и без проблем, без ничего, после этого они не тревожили ее. Она в школу пошла, училась. И так она уже сейчас еще 2 года должна она ходить. Фонд оказывает содействие ветеранам и участникам СВО, а также их родственникам в получении всех полагающихся мер и льгот социальной поддержки, будь то медицинская помощь или реабилитация, лекарственное и техническое обеспечение, санаторно-курортное лечение или содействие в трудоустройстве. Со дня открытия фонда наши социальные координаторы провели большую работу с обращением ветеранов СВО и членов семей погибших участников. К нам в филиал фонда обратилось более 250 человек, которым была оказана всевозможная консультативная помощь, юридическая помощь. На месте в расположении офисов любому обратившемуся поможет координатор. Фонд по факту является неким связующим звеном. Сотрудники примут обращение и направят заявку в то или иное ведомство. Тут же работает и психолог, оказывающий помощь всем обратившимся. Без помощи именно психологической адаптации эти люди могут, скажем так, потеряться в себе. И уже дальнейшая реабилитация, и даже уже возвращение к мирной жизни, и даже просто к семейной жизни уже может быть затруднено. Поэтому мы здесь пытаемся оказать всю возможность социальную и психологическую помощь в адаптации. Если совсем уже все запущено сильно, то, соответственно, все это передается уже дальше в надлежащие органы, то есть направляется человек непосредственно, если проблемы с нервами, направляется к неврологу, если проблемы именно психологического характера, тут уже советуется уже консультация с врачом-психиатром. Потому что не исключено, что во время участия в СВО человек мог просто получить какую-то травму. В целом люди, участники СВО, либо их родственники обращаются в фонд именно с проблемами социальной адаптации, а сотрудники как раз помогают решить эти проблемы. Очень сложно после каких-либо военных потрясений, ранений или потери близкого человека прийти в себя и начать жить полноценной жизнью. Работа фонда «Защитники Отечества» направлена как раз на помощь в решении этих проблем. Он имеет федеральное значение и оказывает очень широкий спектр услуг. Наталья Депутатова, Мовсар Хаджиев, Вести, Чеченская Республика. Сразу 3 города нашей республики стали победителями на форуме в Владивостоке о развитии малых городов и исторических поселений. Проекты предусматривают благоустройство центральной улицы Гудеремеса, набережную и зону отдыха у воды в Урус-Мартане и Ачой-Мартане. Они изменят облик населенных пунктов в лучшую сторону и позволят разнообразить досуг горожан. Подробнее о проектах Медина Мударова. Наш регион в скором времени преобразится до неузнаваемости. В рамках форума развития малых городов и исторических поселений подвели итоги 8-го всероссийского конкурса лучших проектов создания комфортной городской среды в малых городах и исторических поселениях. Победили 3 города Чеченской Республики. 3 победных проекта – это благоустройство территории вокруг пруда по улице Мажидова в Ачкой-Мартане. Это проект парк имени Героя России Рамзана Ахматовича Кадырова в Гудермесе. Это проект благоустройства центральной части города Урус-Мартан. Давайте поаплодируем всем 3 победителям из Чеченской Республики, вручим им заслуженные награды.
Зона отдыха со всеми удобствами. Объект площадью около 6 гектаров появится по улице Мажидова в Очхой-Мартане. Половину уже существующего озера планируется осушить, чтобы в дальнейшем углубить его и создать более уютное и современное место для горожан. Стоит отметить, что город принимает участие в конкурсе впервые. Совместно с архитектурной студией «Воркшоп» и Министерством строительства и жилищно-коммунального хозяйства Чеченской Республики была разработана концепция по благоустройству данного водоема. То есть рядом здесь находится деловой город, будет строительство многоэтажных домов, многоквартирных домов, и будет благоустраиваться именно вот этот водоем. То есть благоустройство, если сказать вкратце, входит устройство фонтанов, устройство мест отдыха, то есть кафе, беседки, прогулочные аллеи. Среди победителей и город Урус-Мартан, в котором также благоустроят набережную и зону отдыха у воды. Ну а в Гудермесе преобразится центральная улица, площадь более 2 гектаров. Участок находится рядом с федеральной трассой. На этой территории будут обустроены детские площадки, зона активного отдыха, то есть где дети могут заниматься, ездить на велосипедах, на скутерах, маленьких машинах, то есть зона для отдыха семьи. Есть активная зона, где можно пробежки делать. Будет смотровая площадка общей высотой где-то до 15 метров, чтобы можно было обозревать город, посидеть, немножко посмотреть. То есть он будет создавать и имидж города, потому что и привлекательность его будет создавать. Плюс к этому за счет собственных средств администрация будет составлять проектную документацию и сметы, чтобы благоустроить 2 прилегающих многоквартирных дома, чтобы создавать общий фонд данного парка. По поручению главы Чеченской Республики Рамзана Кадырова, профильное министерство при взаимодействии с муниципальными командами ведет системную работу в этом направлении. За время проведения конкурса на счету региона уже 14 побед. Старт реализации победивших проектов будет дан в начале 2024 года. Эти мероприятия значительно улучшат облик населенных пунктов и разнообразят досуг горожан. Медина Мударова, Аслан Ахматов, Вести, Чеченская Республика. Улицы Агрономическая, Звеньева, в целом более 60 магистралей Грозного в планах реконструировать. Это позволит повысить пропускную способность улично-дорожной сети, качественнее и безопаснее стать. Не только сама дорога, будет благоустроена и прилегающая территория. Слово Турпалали Тайсумову. Работы по строительству новых автомобильных дорог ведутся на 2 улицах. На Агрономической протяженность участка составляет 860 метров. Укладывается уже 2-й слой асфальтобетонного покрытия. Весь процесс входит в национальный проект «Безопасные качественные дороги». Данные работы непосредственно контролируются и сопровождаются представителями мэрии города Грозного, так как по поручению мэра города Грозного Хасмагомеда Кадырова ведется мониторинг всех работ, которые проводятся на территории города Грозного. Городские власти заранее выбирают участки, которые больше всего нуждаются в реконструкции или полной замене. А происходит это так. Полотно укладывается таким образом, чтобы оно плотно прилегало к земле. При соблюдении всех правил по нему сможет ездить даже тяжелый транспорт, без вреда для дороги. Работа техники и труд укладчиков очень радует местных жителей. В благодарность они угощают их холодным домашним компотом. Ведь на улице температура за 30 градусов. Прямо на их глазах облагораживается улица, на которой они живут целыми семьями с детьми. Самое главное, что грязи не будет. Тем более у нас эта дорога идет прямо к школе. Дети будут хорошо ходить, без грязи, без ничего. Вообще хорошая идея была сделать вот эту дорогу. Большое спасибо организаторам, кто это организовал, этим ребятам, которые работают. Молодцы! В завершении укладки будут расставлены новые дорожные знаки и нанесена разметка. Аналогичные работы проведут и на улице Звеньевой. Всего в этом году отремонтируют более 60 столичных улиц. Турпалали Тайсумов, Моусар Хаджиев и Руслан Магомадов. Вести. Чеченская Республика. В Департаменте по взаимодействию с религиозными и общественными организациями администрации главы правительства Чеченской Республики определили победителей грантов руководства субъекта для некоммерческих организаций. В заседании приняли участие представители парламента, руководители профсоюзов и общественных организаций. Директор департамента Аслан Абдуллаев подчеркнул роль общественников в жизни республики, отметив, что общественно-государственное партнерство развивается и имеет огромное значение в решении социальных проблем населения.
населения. За время приема заявок с 29 мая по 29 июня их поступило свыше 40 по 8 номинациям. По итогам были отобраны 11 лучших проектов, на реализацию которых выделено свыше 6 миллионов рублей. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать и на наших социальных платформах, и в приложении «Смотрим». С вами был Рамзан Абуев, и пусть в вашей жизни будут только хорошие вести.